Для тех, кто нас уверяет с экранов, смартфонов, с плакатов, с трибун, еще хер знает откуда, что в России без Путина все сразу станет заебись, я приведу аналогию с деревом, на котором условно сидит дятел Путин. Или петух, или обезьян, не суть. Ну вот сидит он на нем. По сути, а Россия это дерево. Ну не будет его. Посмотрите на срез. Что толку?